Сегодня мы поговорим о билиарном панкреатите с комментарием врача-гастроэнтеролога. Для начала подпишись на канал, нажми на колокольчик и в конце поставь лайк, так больше людей увидит это видео. Спасибо, друзья, за вашу поддержку и спонсорство. Наша команда очень вам благодарна. Все варианты помощи в описании. Ну тогда начнем. Билиарный панкреатит. Воспаление поджелудочной железы возникает из-за заброса желчи в проток поджелудочной. Среди всех случаев панкреатита на билиарный приходится от 40 до 70%. Почему так происходит? Немножко анатомии. Поджелудочная железа через панкреатический проток выделяет в двенадцатиперстную кишку ферменты. Из печени и желчного пузыря желчь попадает в двенадцатиперстную кишку через общий желчный проток. Панкреатический и общий желчный протоки объединяются, выходя в просвет двенадцатиперстной кишки вместе. Конечные участки протоков окружает сфинктер Одди, который контролирует выброс желчи и панкреатического сока. В какой-то момент может произойти заброс желчи в проток поджелудочной железы из-за желчнокаменной болезни. Камни мигрируют по протоку и могут закупорить протоки в месте их соединения. Желчь и ферменты не попадают в кишечник и двигаются назад, происходит заброс в панкреатический проток. Эта смесь попадает в поджелудочную железу, развивается воспаление. Еще может повлиять билиарный сладж, состояние, когда в желчном пузыре образуются сгустки желчи, не путать со взвесью. Симптомы: основной – боль в верхней части живота, может распространяться на спину, грудь, бока. Боль постоянная, сильная, усиливаясь после еды. Если болит только после еды, а если не принимать пищу, то не болит. Это значит не панкреатит. Боль может сопровождаться температурой, желтухой, тошнотой и рвотой, но это бывает только в острый период. Диагностика. Для постановки диагноза острый панкреатит нужно, чтобы совпало 2 из 3 критериев. Боль в животе, соответствующая заболеванию. Уровень сывороточной амилазы или липазы в крови более чем в 3 раза превышает верхнюю границу нормы. Признаки панкреатита выявлены с помощью визуализирующих методов УЗИ, КТ, МРТ и другие. Инструментальное обследование начинают с УЗИ, поджелудочная выглядит увеличенной, отечной. При билиарном панкреатите могут быть видны камни или расширенный желчный проток. Если подозреваем хронический панкреатит, нужно определить активность панкреатической эластазы 1-кала. Этот фермент снижается, но лишь на поздних стадиях, когда железа функционирует примерно на 10%. Лечение зависит от того, острый панкреатит или хронический. Острый панкреатит требует госпитализации в хирургическое отделение, адекватного обезболивания и наблюдения врачом-хирургом ввиду возможного риска развития хирургических осложнений. При остром панкреатите показан голод в течение суток. После пациент аккуратно возвращается к нормальному питанию. Начинаем с мягкой щадящей пищи с пониженным содержанием жиров. Когда состояние пациента стабилизируется, принимается решение о необходимости удаления желчного пузыря. Если этого не сделать, и эпизоды острого билиарного панкреатита будут повторяться, он может перейти в хронический. Если так случится, то эта болезнь останется с пациентом навсегда, даже после удаления желчного пузыря. При хроническом панкреатите диета обычная, сбалансированная по количеству углеводов, белков и жиров. Ограничивать жиры стоит только в том случае, если на фоне их потребления возникает жидкий стул. В остальных случаях этого делать не нужно. При хроническом панкреатите с болевым синдромом назначаются обезболивающие препараты и ферменты. Если возникла внешнесекреторная недостаточность поджелудочной железы, что значит неконтролируемая диарея, которая уменьшается только на адекватной дозировке ферментных препаратов. Отправляйте пост друзьям, родным и близким, эта информация будет всегда актуальна. Будьте внимательны к своему здоровью и не забывайте вовремя проходить контрольные исследования, если это требуется. Обращайтесь за помощью к грамотному специалисту и никакого самолечения. На этом все. Здоровья и удачи вам, друзья!